перепрыгнуть все дела. Ты, Валера, как конь перед стартом, бьешь копытом землю. Так, костерчик он зажжем побольше. Ага. Так, сначала. Чуть кричали. Зажег, нет, что, поймал его поднять. Весь костер развалил, блин. Так и я. Ногти целы? Интересно. Легко. Что, воду я могу, а вот в огонь... Мы ждали, что попой. Даже ноги заглядели.